Была уже глубокая полночь, когда в дверь моей московской квартиры раздался яростный стук. Я только-только отметила свой 31-й день рождения, одна, с чашкой чая и крошечным тортиком из кондитерской на Арбате. В тишине своей маленькой однушки на окраине я, наконец, почувствовала свободу. Но этот звук, тяжелый, требовательный, мгновенно вернул меня в прошлое. Сердце заколотилось, ладони вспотели. Я знала этот стук. Подошла к двери босиком, пол холодный под ступнями. Через глазок увидела его, Виктора Смирнова, отчима, который правил нашей семьей 18 лет как диктатор. Лицо красное, челюсть сжата, в дорогом пальто, которое он носил десятилетиями. За ним мама, Елена, маленькая, сгорбленная, глаза опухшие, в ночной рубашке под плащом. Она молча умоляла меня открыть, взгляд полный отчаяния. Руки дрожали, когда я схватила телефон. Знала, сегодня все закончится. Анна Сергеева, 31 год. Психолог, специалист по ПТСР, помогавшая десяткам женщин выйти из ада. А теперь ад пришел ко мне домой. «Открой, Анна. Нам нужно поговорить». Прогремел голос Виктора сквозь дерево. Тот же ледяной тон, что преследовал мое детство. Я замерла. 5 лет назад я сменила номер в 3-й раз и переехала без следа. Но он нашел. Стук продолжался. Соседи могли вызвать полицию, но в Москве люди часто предпочитают не вмешиваться. «Я знаю, ты там». Кулак ударил сильнее. Мама прошептала: «Доченька, пожалуйста. Открой. Это ненадолго». Это «мы» резануло по сердцу. Даже сейчас она стояла рядом с ним. Я колебалась. Терапевт во мне хотел деэскалации, дочь надеялась на чудо. «Уже поздно», — ответила я твердо. «Утром». Виктор рассмеялся тем холодным смехом, который предвещал бурю. «Ты травишь матери мозг. Говоришь ей уйти от меня. Думала, я не узнаю. Памфлеты приюта, тайный имейл, консультация юриста. Какой след привел его сюда?» Я включила запись на телефоне. Через глазок видела, как мама пошатнулась. Он шепнул ей что-то, она вздрогнула. Вдруг все стихло. Они ушли. Лифт звякнул. Я не спала всю ночь, сидела на кухне с остывшим кофе, вспоминая. Мне было 9, когда умер папа. Сергей Петров, учитель истории в маленькой школе под Москвой. Он превращал уроки в приключения, рассказывал о войне, о революции так, будто мы там были. Инфаркт, за столом, с красной ручкой в руке. Мама сломалась. Она работала уборщицей и продавщицей, я, ключевой ребенок, одна с бутербродами. Виктор появился через год, представитель фармкомпании, старше мамы на 15 лет, в дорогих костюмах. Ухаживал настойчиво, цветы в офис, ужины, поездки. Он такой щедрый, сияла мама впервые после папиной смерти. Свадьба через полгода. Я стояла в платье подружки-невесты, глядя, как мама говорит «да» чужаку. Сначала все маскировалось заботой. «Лена больше не работает», — объявил Виктор после медового месяца. «Я обеспечу». Мама протестовала, любила коллег, но он убедил, зачем уставать? Счет в банке объединили для удобства. Потом допросы за ужином, 300 рублей в магазине. На что? Мама объясняла, я ковыряла еду. Изоляция приходила незаметно. Клуб книг по средам отменяли из-за важных ужинов. Звонки сестре из Питера под его присмотром. «Он просто хочет быть со мной», — оправдывалась мама. К 13 наш дом стал его царством, ужин ровно в 6, никаких гостей без предупреждения. Мама превратилась в тень, нервная, извиняющаяся, всегда смотрела на него перед ответом.
Первый настоящий страх я увидела в 15. Пришла раньше из кружка, мама прижимала пакет замороженного гороха к глазу. Неловкая, ударилась о дверь. Синяк, форма кулака. Иди делать уроки наверх, Виктор, скоро. Танец повторялся, синяки на руках, упала, рассеченная губа, прикусила. Он никогда не трогал меня. Его жестокость — заставить меня свидетельницей. Я пробовала все, горячие линии на подушке, мольбы уехать к тете в Питер, даже полицию раз вызвала. Но Виктор очаровал офицеров, подростковые драмы. Мятеж, задерживалась допоздна, записалась везде. Он мстил маме, держал ее ночами, обсуждая мои ошибки. Просто сделай его счастливым, умоляла мама в 17. Или молчи ради меня. Тогда я поняла, она выбрала выживание, не меня. Питер стал спасением. Маленькая общага, соседка-музыкантша, свобода дышать. Никто не проверял покупки, не диктовал настроение дня. Психология захватила, я разбирала свое прошлое по полочкам: коэрцитивный контроль, газлайтинг, финансовое насилие. Профессора хвалили, не зная источника. Даниил появился на 2 курсе, будущий врач, добрый, с мягким юмором. «Ты вздрагиваешь от резких движений и всегда садишься спиной к стене», заметил он на 3-м свидании. Мы говорили медленно, как разминируя бомбу. Он не давил. Я рассказала о Викторе. Звонки мамы по воскресеньям в 7 вечера — единственное время, когда Виктор на гольф-клубе. Как учеба? Хорошо. А ты? Нормально. Все нормально. Нормально значило, без побоев на этой неделе. Анонимные СМСки, семья не бросает семью. Мама скучает. Менялись номера, находил снова. На 4-м курсе звонки стали хаотичными, то шепотом о плане побега, то снова нормально. Я посылала брошюры через подругу, изучала приюты, адвокатов. Даниил переехал в Москву на ординатуру, я за ним. Получила магистратуру по травме, открыла практику. Помогала выжившим. Вина жгла, каждая клиентка напоминала о маме. Звонок в 2 ночи за 3 недели до дня рождения, он нашел письма. Камеры. Записи терапии после папы. Голос мамы дрожал. «Уходи сейчас!» Кричала я. «Не могу. Он уничтожит все. Скажет, что я сумасшедшая». Связь оборвалась. 6 месяцев тишины. Частный детектив подтвердил, жива, но с ним везде. Потом имейл с ProtonMail, клетка убивает птицу. Нужны ресурсы для полного старта. Я выслала все. Через 3 дня звонок с заправки, я готова. Вспоминая это, стук возобновился громче. Виктор вернулся. Знаю, машина в гараже. Открой, трусиха. Мама плакала, тушь текла, он сжимал ей руку. Я открыла на цепочке, включила запись. Уходите, иначе полиция. Виктор ворвался в щель. Ты разрушаешь мою семью. Мама выглядела раненой, держала руку. Мам, иди ко мне. Она шагнула, но Виктор посмотрел, она замерла. Мы уходим, холодно сказал он. Но это не конец. Я вышла в коридор. Мам, скажи, помогите, вызову 911. Она прошептала «помогите» губами, прежде чем он затащил ее в лифт. Полиция приехала быстро. Я показала запись, соседка Патрисия, видео с балкона. Соседи дали показания. Проверим по адресу, но без ее заявления. Сказали они. Но теперь было доказательство. Утром наняла Екатерину, бывшего прокурора по делам о насилии. Прослушала записи,
хорошо, но нужно больше. Я достала старые фото синяков, страховые выписки о падениях. Финансы, все на него, мама без карты. Экономическое насилие – сильный аргумент. Собрали дело, запрет приближаться, показания старых подруг, терапевта, записи незаконны. Первая жена Виктора, Елена, вышла на связь, ждала 25 лет. Принесла запечатанные документы, угрозы, побои, потеря опеки. Паттерн на десятилетия. Обвинения, побои, преследование, мошенничество, контроль. Виктор нанял дорогого адвоката, изображал заботливого отца. Но камеры дома, аудиоугроз, видеохватки за руку, финансы, показания. Мама сломалась через 3 недели, хочу свидетельствовать. Голос сильный. Он никогда не остановится. Суд длился 3 недели. Виктор в зале, костюм не скрывал поражения. Адвокат нападал на цредибилиты мамы, называл меня мстительной. Но улики сокрушительны, видео, записи, журналы, финансовая экспертиза. Всплыли хищения в компании, миллионы, уклонение от налогов. ФСБ подключилась. На допросе Виктор сорвался, а они неблагодарные. Не знают своего места. Зал замер. Присяжные – меньше 2 часов. Виновен по всем статьям: побои, мошенничество, преследование, контроль. 25 лет максимум. Судья – худший тип хищника, за маской респектабельности. Виктор смотрел на нас с яростью. «Ты это сделала?» «Да», — ответила я громко. Развод прошел быстро, осужденному мало сочувствия. Мама получила все: деньги с дома, пенсию, компенсацию. Продали имущество, пожертвовали одежду. Она купила квартиру рядом со мной в Москве. Мама преобразилась, смеется, читает, встречается с друзьями. Мое единственное сожаление, что 20 лет не позволяло тебе спасти меня. «Ты спасла себя», — ответила я. «Мы обе сильные». Сейчас, год спустя, на балконе над Москвой с рекой она сказала: «Мы победили». Виктор в колонии, империя рухнула. Но иногда ночью я вспоминаю тот стук. Справедливость пришла не сразу, через годы боли, планирования. Стоит ли она цены? А если жертва не находит силы выйти? Эти вопросы остаются, как тень в душе. Но мы свободны. По-настоящему.